Синчук, арбитр Киева. и уже футболисты господаря поля Паршина распочинают. Премьер-лига, ох, смотри, какой острый пас дал. Это э, Голодюк, по-моему, хороший пас <сорщик> в, в сборной молодежной. Завод вот, Виктор Ильич, Удар! Какая была непогана да, атака, немножко запоздала. а это Кожанов, который знает Багатинова <сорщик> И... Обычно это очень принципиальные игры. Потому что и бывший Ох, И гол. Да. Рахунок открыт. Вот так. Ярошенко. Да. Обладает хорошим ударом. Не стесняется пробивать. И правильно делает. И вот сейчас... На не, не бачу, У нас тут проблемы с монитором. Ну, я думаю, да, да, этот гол внесет какую-то, должен нести уверенность в игру Ильичевца. Ну и интересно посмотреть Карпаты. Мы помним прошлую им буквально Ой, еще не надо. Еще как... восток как... пролунал. Фомин. Редко когда футболист нападающих в подкате отбирает мяч. Хорошая подача. Отличная отлично. подача. И отлично сыграл Милошевич. Чуть-чуть буквально Она не хватило пробивать, искал пас. Еще Но, одна у кого атака... скорость повыше. Скоростной, скоростной игрок. И сейчас будет удар, рикошет и кутовый, да? Так. Да, На А этот раз рикошет был опять на стороне. И... Вот хороший пас, разрез на скорость. Такие удар, но без сенсов, мне не дается. удар очень непоганный и один-один. Нет, нет. Положение позорное, а... фиксирует арбитры. Какая обида для Львовян. Дивимось, ось він момент удару, є положение по но буквально, да, буквально полметра. Пресс Лукас, положение по и вот, бачьте, и растеривание будет. Да, у него. Напрашивалось, ну, конечно, передача сюда хорошо, хорошо Качук передавал, но не распорядился ошибка. Те, как какие были не очень приятные для игры с молодью за дубль. А вот такие, о, как Полянский, подобные. Опасная, опасная атака, проход по центру, несколько касаний. Не успел бы Бажан среагировать на этот удар. А, мы, яка комбинация. Да. Положение по загрузке. наша телевизионная бригада нагадывала цей на момент, а Карпаты идут вот. вперед. Да, да опасная атака. Ох, как хорошо ошибка вырывался с Видите, как, как, легко обыграл Будко. Кажется, что вот там вот игрок, я сейчас туда дам, и будет сразу голевой момент. Ох, какой, и, какой удар медменный. хороший. Да. Видите, с подъема, но с такой небольшой подкруткой в зоны полусредних, во фланг открываться. а, а если Непогано, и снова Бажан рятует команду. Переросли в другие. Вот хороший пас в зону. Смотрите, вот принимает свободно. Свободно принимает э, нападающий. И снова убьют. Да, еще один удар. Дозволяет. Понятно. Удар, наверное. Су... Ох, не, вышел не вышел просто. Открывая атака ливийской команды. Прострел, удар. Чики непоганы. Подступный не тря а тут из-под из него другой бьет. А это значит, что тут Фомин. Перевели с одного ага. фланга на другой. Сейчас зараз будет прострел. Ох, как и здорово, можно быть как и как да. как здорово сыграли сейчас Кажанов и Будко. Фактических действия там хорошие развивается. Ой, какой удар! Ой-ой-ой! Потарагало а, зараз. Да, да, да. да и лечился. Хорошо пробил. Да, вот а удар, вот этот момент, удар, удар. стейка, хоть да. и меньшая стейка, но фортуна сегодня явно на бочи, в темных формах. На команды Валерия Еремченко. Ну, без всего вот такого же, что и футболе. Да, да, иногда вот... Но классный, классный Забудется, результат останется. Классный момент, выиграл. И снова атака Карпат. И какие моменты, по такие положения по Да, было, вот, под... свободно принимает мяч э, Лукас, как дают принимать мяч Голодюк. Э, да. ну, достаточно такая серьезная замена, наверное, Валерий. Валерионович... Рискованно мало, Рискованно где-то да? даже, да. Даром они потом и игру так строят. Один навязывает борьбу, второй там под Удар как любезпечно! спичного. чуть-чуть, чуть-чуть. Невмовака подключается, так, чуть -чуть, чуть -чуть немножко ресторан-то главным тренером тренером. да. А да зачем? Ну, Здевует вон и нас. Да. Может, просто у уронил и летил. Все-таки. Вот сейчас, когда остается там э, буквально 15-20 минут. Да, но вот сейчас судья почему-то понадеялся, хотя не уверен, что был там толчок. Очень в одну, в другую а сторону. Разливом, и смотрите, его блокирует защитник. Но блоки, но не было никакого нарушения. Ну, можно... что... Когда ты уверен, что ты, по крайней мере, если ты потеряешь, ты и... тут же отберешь мяч, то ну, пожалуйста, играй остро. Было порушение. Буду и желтая Такарска. Но я не думаю, что там тянуло на желтую, честно говоря, на поле. Так. Так, ну да, сзади. Ох, ну, еще в раз... Мяч э, ногу ставил Самсон и сам получил, по-моему, или там была борьба. Но судья. судья. Ну, вот они тоже, они тоже, тоже, тоже э, они немножко. Тупали. Да, ну это, это... пасле. Да? Равно да. европейскому чемпионате у Дании. Тобто є можливості для підсилення ну, от, гри. Гра з закінчилась закінчилась першою Да, Командує літівець. А Карпати подякуємо за непогану гру. І друзі, на цьому ми будемо закінчувати трансляцію матчу епіцентру чемпіонату України з футболу між командами Літівець Маріуполь, Карпати і Львів. Для вас цю групету.